Ну иди, иди сюда. Или ты ни с кем еще не целовалась? Я тебя проучу, деревенщина. Тише. Не бойся. Не надо кричать. А то Леонардо услышит. Если я отниму руку, не будешь кричать? Нет? Молодец. Вот так. Да где же ты? Тише, он уже уходит. Слышишь? Но он от тебя не отстанет. До тебя никто еще не давал ему отпор. Видел я, как ты его отшила. Он к этому не привык. Мой брат ни в чем не знает отказа. Это твой брат? Да. Вообще-то он не злой, я его люблю. Мы родились в один день, но мы совсем друг на друга не похожи. Да уж, ты здесь, а он там. Прости, что затащил тебя сюда, но мне показалось, ты хотела спрятаться. Ты прав, спасибо тебе. А почему ты не на празднике? Не хочется. Я не люблю праздников. Что делать на гулянии тому, кто не умеет ни плясать, ни бегать на перегонки, ни по шестам лазить? Тому, кто не такой, как Леонардо? Да. Мне и одному хорошо. А стоит выйти, Адемара, сделай то, Адемара, сделай это. Адемара, почему ты не танцуешь? Адемара, поиграй нам. На чем ты играешь? На флейте. Но только для себя. Если хочешь, тебе поиграю. Нет. Сюда вся деревня сбежится. И правда. Какой же я дурак. Но ведь на всю жизнь тут не спрячешься. Я знаю свою судьбу. И она меня не прельщает. Извини, я, должно быть, наскучил тебе. Вовсе нет. Меня тоже не прельщает моя судьба. Потому я и сбежала сюда из нашей деревни. Хотела посмотреть другой мир. Вот и посмотрела. И что, не понравилось? Наоборот, очень понравилось. Вы умеете смеяться, вам хорошо вместе. А у нас все друг друга опасаются и говорят о том, что долг превыше всего. Даже превыше любви? Ты любишь того, кого любить нельзя. С чего ты взял? Я похожа на влюбленную? Ты какая-то грустная. Что с того? Грустят не только от любви. Да, но грусть от любви – самое прекрасное на свете. Ее чувствуешь всем сердцем, всей душой. Ты так хорошо все понимаешь. Значит, сильно любил? Да. А она? Ее не существует. Она живет в моих мечтах. Я пока еще жду ее, но как только она появится, я ее сразу узнаю. И она тоже, тоже узнает меня. Сразу. Да? Откуда ты знаешь? Я загляну в ее глаза и не стану спрашивать, любит ли она меня. Мне не надо будет притворяться, красоваться перед ней. Я все сумею прочесть в ее глазах. И когда это случится, что надо делать? В любви нет слова «надо», есть только слово «хочу». Если чего-нибудь очень хочешь, то все твое существо знает, что делать. И глаза знают, и руки, и губы. Да. Сердце говорит тебе, что слова не нужны. Никакое слово не скажет больше, чем простой поцелуй.